вот не знаем за Киев что, кому и куда. Вот сами что сделали, то привозим, даем, расспрашиваем. У нас здесь друзья живут в Мариуполе. Они, кстати, у нас жили, когда в Мариуполе были беспорядки. Один вот. И мы видели, знаем, что это. Мы вашим деткам привезли немножко тепла. Мы им привезли подарки. Эти подарки собрали для них такие же детки. Эти дети, которые собрали эти подарки, они даже не знают, каким детям они попал, попадутся. Но они доверяют нам, что мы их передадим в руки. Для этого мы вам их раздадим прямо в руки детям. Для этого не бойтесь, что вас фотографируют. Мы хотим детям этим показать, что они попали им в руки, чтобы они еще больше потрудились, сложились. Там есть предметы личной гигиены для детей. Есть небольшая канцелярия, есть зубная щетка, паста, игрушки. Ну, вот такое, что есть. Поэтому я вас очень попрошу подойти аккуратненько так в очереди небольшой, к этому автобусу. деткам. то да, мы им всем. Привет. Привет

Держись. Варя, подходи. Ты подошли, ты стоишь. Так, это девочка, держи. Девочка, держи. Все, получили. держи, девочка. дети